короче, на технику подает задним ходом такой сигнал. Человек валяет дурака. Борт открывается, не надо отодвигать. Им повезло, что на улице тепло и ясная погода. А был бы мороз и слякоть, и дождь. Это осенние. О, йо. Закипело. Ну, пусть готовится, еще сказать. Пусть готовится. Грубо говоря, ничего с меня смотреть на озеленителей. Какая бы стройка ни была бы, это мое прошлое. То есть дорожное строительство, домостроение, озеленение и так далее, и тому подобное. Используешь, кстати говоря, соль. Это называется применить инструмент белой магии. То есть, грубо говоря, пищу благословить. А также еще что? Грубо говоря, получить отметку отлично, это в смысле в жизни будет все хорошо. И счастливый брак. Это наше есть кольцо на правой руке на безымянном пальце. Вот. О приметах. Запечатлены я смотрю, Наталья Сергеевна. Сегодня что у нас? 15 августа 2024 года.